машет в руке и кричала эху: «Привет!» Разноцветные волны по полю колыхались и словно по морю, собирая на гребне волны сразу все полевые цветы. С той минуты с цветочка и листика моим хобби стало парить. Я решила, час тот настал, чтобы устроить красивейший бал. Бал цветов наступил, бал цветов. Свой Анюта глазок приоткрыла, пробралась сквозь цветочных кустов. Улыбнулась эшольце мило, свои звезды душистый табак распустил, ароматом дурмани. Борт кинул голову мах, своей красной шапкой мань. Всех нежней нарядилась мимоза, словно топало солнышко цвет. Но хозяйка по-прежнему роза, она вам посылает привет. А гераты, ирисы, икхалы, хризантемы, тюльпаны посетили мой сказочный бал, красотою наполнили зал. Вот из этой всей красоты составляю букеты свои. Пусть приносит мое увлечение всем хорошее настроение. Я еще от Вадима говорю, это дело я очень люблю. Как художник кистью своей я рисую на лицах детей. Нарисую узоры красивые и цветы восхитительно милые. Или крылья прекраснейшей бабочки, или маску кошечки лапочки. Ничего нет на свете важнее видеть радость на лицах детей. Если счастье сияет, я постаралась не зря. Случай рассказать мне вам представился, что по жизни иду. Если вам этот номер понравился, значит, я не напрасно живу.